пропустили первый мяч, грубейшая ошибка, но, тем не менее, опять же, вторую игру доказали ребята, что у них есть характер, проявили этот характер, улучшили игру и, конечно же, создали моменты и забили мячи. Это очень важно. Тяжелейший турнир, уже сейчас могу озвучить, потому что до турнира мы были в Италии, Провели очень четыре серьезных игры. Играли с, с такими соперник, соперниками, как Чезена, Рома, Лацио, Милан. Поэтому, конечно, мы там были не в самом лучшем состоянии. Тяжело было. И несмотря на тяжелейший турнир, приехав сюда, опять же, я еще раз... Хочу поблагодарить ребят, поздравить их с чемпионством, что они, можно сказать, проявили максимум усилий, максимум концентрации, проявили характер в тех играх, которых нужно было проявить. Наверное, какой-то запас прочности присутствовал, коль так получалось, что мы отыгрывались и забивали столько, сколько нужно для победы, но все равно, если анализировать углубленно, то допускали грубейшие ошибки, пропуская мячи. Но хорошо, что все хорошо закончилось. И ребят можно поздравить. Они действительно на этом турнире лучше. Вы сейчас оставляете их, переходите на высший уровень в 19. Будете скучать за всеми хлопцами. які відчуття, що что, что вон может, они вас вітали уже с призначением. Мы еще не говорили, я как раз собирался об этом поговорить. Конечно же, год проведя, обучая их каждый день видится. Конечно же, тяжело сейчас э, прощаться, мы не будем. Я буду говорить до свидания, и я надеюсь, что в дальнейшем в будущем обязательно мне еще с кем-то удастся поработать. И я в это верю, что ребята будут расти и подниматься по карьерной лестнице.